Так, полдня диагностики мы победили. Класс. Звуков больше нет. Снимали генератор, возили его на проверку, на диагностику, потому что большое подозрение было, то, что от него звук. Но оказалось, что самое интересное — это помпа. Сняли помпу. Довольно-таки так не очень хорошо крутилась. И ее чуть-чуть помазали там подшипник, и все прошло. Но по желанию клиента будем помпу все-таки снимать еще раз и ставить новую, чтобы больше этих проблем не было. Ну, реально клиент помучился, поездил, очень довольный, то, что мы нашли эту причину, потому что это очень сильно раздражало, когда автомобиль стоит в пробках. Этот звук постоянно проявлялся, непонятно, что это такое. Ну, вот так все можно исправить, если уделить много времени на автомобиль, как со слов клиента. Ездил много сервисов, в том числе и дилер, и ничего не нашли. Мы не хвалимся, надо просто всегда подходить с умом и более глобально. Все причины можно найти, что и пожелание. Все, счастливых ему дорог, поменяем помпу новую. Завтра уже